Моя подруга приучила уличную собаку. Молодец, ты нам ляпу дал. Здравствуй. Писючек такой. Малыш. Писючек. Писючек, да? Да? Ну что ты лежишь? Давай вставай. Вставай, говорю. Давай вставай. Молодец, умница мой. Ты у меня умница такой, такой умница такой. Ксюша, фу! Сядь. Лиза, ты к нам пришла. Господи Иисусе. Иди сюда, Лизунчик. Лизуна моя. Господи, мои собачки такие хорошие. А? Ну-ка, Заронь. Даже двух собак приучила. Лиза, а ты у нас даешь шляпку? Ты какой иди на. Да! Фу! Иди сюда, иди сюда. Дай лапу. Про нашего темненького забыл. Так вот меня в лицо не вздумай лизать. Не вздумай. Да не вздумай, я сказала. Фу. Лиза. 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 Моя хорошая. Дай ляпу. Дай ляпу. Лиза. Дай ляпу. У нас... Все. Дай ляпу.